Здравствуйте, меня зовут Жанна Арколь. Я живу в городе Таразе. У меня семья, у меня муж, 3 дочек, 2 внуков, внук, внучка. Внуку 7 лет, внучке 2 годика. Вот. Мы уже сколько здесь? 20 лет, 19 год живем в Таразе. Приехали с города Алматы, с Алматинской области, с поселка Фабричного переехали по работе сюда. Вот живем уже 19 год в Таразе. Вот, сейчас приехали дети мои вот в гости. Старшая у меня дочь живет в Астане с зятем, с 2 детьми. Средняя дочь у меня, старшей дочери 30 лет, второй дочери 29 лет. 28 лет она сейчас живет и работает в городе Чимкенте. Младшей моей маленькой дочери, моей 18 лет. Она в этом году, в 2020 году закончила школу с красным аттестатом, закончила Казах мектебін бітірді. Поступила сама на грант в КАЗКО. Вот сейчас учится онлайн. И вот это сейчас. Вот на данный момент мы живем сейчас в городе Таразе, уже 19 год. В основном я сильно мучилась вот с этим кашлем. Конечно, все простуды. Я посезонно всегда болела. В общем, применяла также же все антибиотики, лекарства дорогие, лечилась в этих клиниках дорогих. Но никакого эффекта, ничего не было. Но меня в основном мучила кашель страшно. В последнее время я вообще сильно задыхаться стала. Да. Это началось у меня постепенно. Я же говорю, 20 лет назад он у меня начался, знаете, таким маленький. Раз кашельнешь и дальше зима, осень маленько покашляла. И вот она со временем, с годами все усиливалась. И вот уже к этому году, к 20-му я уже эти года вообще прям задыхаться начала. И ничего абсолютно, ни уколы, ничего мне не помогает. Не помогало абсолютно. И тут мне посоветовали чисто случайно. Там люди говорят, может, пропьете какие-то БАДы. Я говорю, нет, я к БАДам вообще относилась всегда, пищевым добавкам всегда относилась как-то с недоверием. Когда я начала пить ламифарен, некоторые тоже говорили, ой, да ничего не будет тебе, никакого эффекта. Но я старалась, я регулярно, каждый день. Ну, и я такая была довольна всегда. Каждую неделю, я даже шучу девочкам своим говорю, звонит у меня консультант девочка. И она почти каждую неделю звонит, каждую неделю спрашивает здоровье. Прям как я себя чувствую, какие у меня, может, какие-то вопросы есть. Я семье, мужу и дочкам говорю, у меня теперь 4-я дочка появилась, говорю. И на празднике она поздравит, такая внимательная вообще консультант, девочка, вообще прям. Она мне очень понравилась. И И я, знаете, регулярно просто она меня спрашивала. Изначально она меня поставила в известность, как надо пить. Все. И я, знаете, начала пить с мая месяца. И в июне мы, конечно, переболели с маленькой дочерью. Но, знаете, я думала, все, коронавирус, еще этот кашель, и я, наверное, больше не оправлюсь. Нет, знаете, оно так более щадяще у меня эта кашель прошла. И сейчас на данный момент, слава Аллаху, я себя чувствую хорошо. Сейчас я первое время даже боялась говорить, что у меня конечно, все родственники, все знают, что этот кашель у меня прям ужасный. А сейчас я прям довольна, очень довольна. Я регулярно уже, когда у меня последняя баночка остается, уже сразу же заказываю и начинаю пить. И я считаю, что я буду дальше продолжать. Последние эти 2-3 года, я же говорю, я сплю ночью, и я начинаю задыхаться. Я задыхаюсь, и девчонки с другой комнаты бегут ко мне. И там рядом ставлю воду, чтобы как-то успеть. Я вообще просто задыхалась. Я полулежа, когда у меня начинался кашель. А как я начала ламифарен пить, я стала более спокойнее, и ночами я стала более спокойно спать. Я говорю, все равно оно чувствуется. Результат Я
Просто, знаете, я поняла, и всем я рекомендую. Здесь у меня вот соседка тоже сейчас принимает. Она следом за мной тоже начала, тоже моего возраста, она тоже начала покупать, и это сын ей начал брать. И вот она сейчас тоже пьет. Я вот, когда заводит разговор о ламифарен джейнте, я всегда говорю, что надо пить его регулярно, а не так вот один день выпил, другой нет там. Его надо каждый день. Вот утром натощак встал, там выпил, и уже дальше можешь двигаться. Я, конечно, довольна, что что дочь мне посоветовала пить, именно эту пищевую добавку ламифарен. Я очень довольна. У меня, конечно, жизнь изменилась. Да, она и вправду у меня жизнь прямо изменилась. Я уже это чувствую. Я говорю, мне намного стало комфортнее, и чувствовать я себя стала хорошо. Я очень довольна ламифареном. Так что пейте ламифарен.